Если у вас Chevrolet Lachetti и что-то стучит сзади, надо проверить несколько элементов. Стойки стабилизатора. Монтажкой нужно подцепить стойку и просмотреть, есть ли на ней люфт. Люфт может быть вот здесь, и тогда мы бы характерно слышали его стучание. В данном случае его здесь нет. Также не забудьте проверить вторую сторону на люфт. В двух местах соединения. Сверху и снизу. Правильно выбрать стойку амортизаторов можно по ВИН-номеру. Несмотря на какой у вас Lachetti, какой у вас кузов, седан, хэтчбэк, универсал, любая из них будет одинаковая и стоит до 1000 рублей.